Здравствуйте, мои хорошие! Вы снова на канале Мастерская хорошего самочувствия «Лунный слон». И я, Наталья, приветствую вас. Я рада, что вы снова пришли, смотрите и рисуете. Может быть, просто наблюдаете, наслаждаетесь яркими цветами и тем, как они, смешиваясь, рождают картину. Сегодня мы с вами будем рисовать умиротворяющий пейзаж. Попробуем нарисовать яркое солнце и лучи. Итак, приступим.